30 июня прошло заседание коллегии Донецкой облгосадминистрации. На заседании рассматривались вопросы помощи ветеранам войны. Заместитель начальника департамента здравоохранения Владимир Колесник также рассказал о льготах, которые положены участникам боевых действий. Доступно здесь статьи 12 закона Украины по статусу ветерана войны. Надается на 20 видов разных пильг, наибольшим на важным из этих. Я такие безоплатно Одержання лікарських засобів за рецептами лікарів, першочергове безоплатне зубопротезування, безоплатне забезпечення санаторно-поротного лікування, користування при виході на пенсію чи зміни місця роботи поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місцем роботи. першочергове обслуговування лікування в посалахтичних закладах та першочергова госпіталізація. Выплаты допомоги по темчасовой медицинской способности в размере 100% средней заработной платы. Правда, чиновник упомянул, что существует проблема персонификации тех, кто имеет статус участника боевых действий, так как эта информация находится под действием закона о защите персональных данных. В Донецкой области на территории предконтрольной Украины на опыту по угодно, на социальное защиту на северном пребывает 3800 76 участников АТО, за статусом участников ВВП. Но, в соответствии с которые ведутся в всех центрах первичной медико-санитарной помощи, персонифицировано только 258 в СИГ. Глава Донецкой военно-гражданской администрации Павел Жебривский, в свою очередь, припугнул депутатов в свете данной проблемы. Депутат принимает решение, что не нужно потерять а землю. Вибачте, наступна хвиля мобілізації і депутати, які таким чином виявляють свою повагу до тих, хто захищає їхнє життя, стати учасниками бойових дій. І потім будемо дивитися, наскільки вони будуть реагувати, коли не будуть виконуватися закон України.